Відкрита трибуна. Це дуже таке цікаве питання. Так сходу з -з і не відповіси, тому що наше місто воно багатогранне, в ньому є дуже багато і коміків, і артистів. Ну, тобто, в нас наша Одеса це, е, як би сказати, столиця гумору нашої країни. Тому якогось конкретного я не можу виділити. Для мене всі Одесити, вони талановиті, щирі, відкриті, е, ну і допомагають, коли треба. Самолыпкин. Самолыпкин – это просто идеалочка Одессы. Он известный ресторатор, у него очень вкусная кухня. Его рестораны, я думаю, известны всем одесситам. Мне трудно ответить, потому что в Одессе столько известных людей, которые вложили в Одессу не только свои деньги, но и свою душу что их перечислять можно всю ночь, наверное, до самого утра. Ну, вот так вот мне что в голову приходит первое, это Борис Деревянко, это Жванецкий. Это Утесов, который написал гимн про Одессу. Очень интересный человек, невероятный, написал невероятную песню. Я не затрудняюсь сразу ответить на этот вопрос. Просто меня ну, многие люди вдохновляют, поэтому мне тяжело кого-то конкретно выделить. Знаем Жигана, Тодоренко, и ассоциации с ними не очень хорошие в связи с ситуацией, которая сейчас происходит у нас в стране. Открыта трибуна.